сегодня ребята читали, я выражаю слова благодарности. Действительно, это удивительное чувство, переживание человека, который написал эти строки, когда это читают дети, но это было не очень приятно. С годами, наверное, становишься сентиментальным, иногда хочется и слезу пустить по этому поводу. Но действительно, это тяжелая тема. Я написал, может быть, схожие два стихотворения, но я обязательно прочитаю, потому что они выражают мои чувства, мои переживания. Афганский ветер. Ночами мне опять не спится, на небе полная луна, афганским ветром вновь кружится до боли близкая война, холодным светом проникая и будоражит память мне, и снова в горы возвращает в страну, которая в огне, где солнце южное в зените, песок пустыни на зубах, и кровь осталась на краю, на те дороги побежать. Следующее стихотворение, которое я хочу читать, я назвал «Война приходит, не стесняйся». Война ночами вновь приходит, змеёю вьющихся дорог, дыхание гор меня находит, вползая сном через порог. Опять нарушена граница, отмеченная сединой, передо мной снова лица из строя, вырванных судьбой. Сознание спарывает крики, невольно вызывая стон, огнем вокруг играют блики, реальность отражает сон. Бои, ранения, палаты, песок афганский на зубах, гранитом ставшие солдаты, смерть пеленой на глазах. Потом холодным просыпаясь, угодно так моей судьбе, война приходит, не стесняясь, напоминая о себе.